Это да, темно будет. Давай их оставим, пусть они меня немного поорудуют. Да, доченька. Дети у них узкие. Ну, все, сейчас буду, говорит, раздувать тебя. Сейчас она его научит дурному. Ну пусть гуляет. С тапками. Он привык к тебе. Ну понятно, дело, и она к нему привыкла. Как интересно. И будем сюда приходить к ним вдвоем. Ну, с поводок пока. Пусть побегает. Кошечка. И тебе табак давай. Он пытался грызануть игрушку. Пока не понял, он все пробует. Прекрасно.